Ми вітання, шановні мешканці одеського регіону. В ефірі програма Народний бюджет у студії Я і ведуча Катерина Болочова. Сьогодні у нас у гостях голова Комінтернівського району і державної адміністрації Іван Марзак. Ми з вами зустрічаємось не вперше і завжди говорили про досягнення вашого району. Про це чути дуже, -дуже приємно. Але хотілося б сьогодні затронути найболючіші такі питання комінтернівського району. Дехто одним з таких болючих питань вважає проблему Куяльницького лиману, який сьогодні занепадає. Однією з можливостей врятувати цей лиман це є такий проект присвоєння цьому лиману, Куяльницькому лиману, звання національного парку. Якщо це буде національний парк, він буде відповідно підтримуватися. Там буде заборонено будівництво на узбережжі і поряд з ним. А кажуть, що голови районів. Які мають відношення до цього лиману, вони підписалися під цим. А Комінтернівський район він вже три роки не бажає підписуватись. Чи чули ви про такий проект і що ви про це можете сказати? А, взагалі, що розговори про. дополнительные меры по защите лимана, я слышу часто, разные есть виды, там, разные веяния, по-разному хотят его защитить. Но мы должны знать, что природоохранное законодательство предусмотрело защиту лиманов, морей. То есть там достаточно мер воздействия, чтобы никто возле них ничего не строился, чтобы никто туда ни частоты не сливал, чтобы никто ни песок незаконно не добывал. При этом мы видим, вот, что по этому прошлому году, например, специнспект экологическая, да, возглавляемая вахрушевым, э, очень жестко отработала многих, скажем так, незаконных копателей. И Лиман довольно-таки сейчас получил весомую защиту. Но в прошлые годы, скажем так, 20 лет назад, Лиман подпитывался потихонечку морской водой. То есть это было принудительное добавление воды. На это выделялись деньги. Это как бы было ну, таким государственным проектом. На сегодняшний момент ну, надо подойти четко, собрать рабочую группу и определить, что нужно лиману. Потому что если мы говорим про какой-то проект, который все главы администрации подписали, а мы что-то не подписали, ну, давайте четко понимать. Мы действуем. В рамках оговоренных законов есть наши полномочия. Если э, это за, за границы наших полномочий, то мы не должны подписывать какие-либо документы. Мы можем подписать какой-то декларативный документ, что мы за. Но э, вот люди, которые ходят с каким-то проектом не могут это сделать. Э, я бы им посоветовал взять пример с народного бюджета, вот, про который мы много говорим. И, и объясняли людям, что в народном бюджете главное это не то, что, скажем так, мы выезжаем.

то вы даете погоджение на те, чтобы все сделать можливо, чтобы его сберегать. Я так понимаю, что а, нет? Конечно. Я считаю даже это, это своей, своей, своим даже вот долгом да, защищать природу, защищать то, что у нас есть и никак по-другому. если они придут лично ко мне, примеру, да, то буду рад принять. Но на сегодняшний момент приходили какие-либо материалы, но из-за отсутствия определенных согласований мы не можем ставить какие-либо подписи под документом, который не согласован. Потому что, поймите правильно, границы заповедника, они разрабатываются, утверждаются согласно закону. Поэтому статус, опять же, куяльника должен идти посыл от областного совета. Вот, потому что эта граница идет Коминтерновский район, Беляевский район, Ивановский район. То есть я вот считаю, что все-таки не в рамках одного района должна решаться судьба целого Лимана. Вы кажется, что питание за узгодженнями певными за законом. За кем сегодня стоит это вопрос? Кто мает, кроме областной рады, кто сегодня мает еще труд. Я так вот сходу не готов вам сказать. Mm -hmm. Просто я помню на те запросы, которые нам приходили, просили нас там дать какие-то погоджения, еще что-то, ну вот, чтобы мы понимали. Любое, вот, на сознание любого заповедника, оно имеет свои границы. После того, как мы проведем границы, все, что будет за границами заповедника, да, оно теряет этот статус особого режимного объекта природного охранному законодательству поэтому надо очень ответственно к этому подходить кроме этого в сам заповедник мы должны учитывать громаду если к примеру там люди собирают травы да там синокос посуд животных по каким-то причинам скажем так все равно доступ к этому лиману людям должен быть дан а если мы дадим вдруг, не дай бог статус который не предусматривает водопользование или прибережная защитная полоса там не, не будет иметь люди не будут иметь выхода на нее, то мы что получим? Мы получим место улучшения жизни граждан и ее ухудшения. Поэтому надо подходить вдумчиво, надо подходить это открыто и чтобы, скажем, не только я там принимал какие-то решения, мне получали, а чтобы мы выносили это на суд общественности, это оговаривали. Я думаю, это очень правильно. Опять же, вот в рамках народного бюджета. Сейчас это не поздно даже этот вопрос уже передать, еще раз говорю, в Облсовет. Есть у нас, скажем так, там управление про Есть у нас там депутаты от партии регионов, которые активно примут участие в этом проекте. И я вообще не вижу никаких проблем. Но, скажем так... Если это какое-то видение, например, что сделать заповедник з каким-то статусом, щоб кто-то взял его себе еще что-то, конечно, мы будем против. Оно должно быть народным, оно должно быть общественным и служить людям. Еще одно таке гостре питання. Ваши попередники були замішані у певних земельних скандалах. Які сьогодні справи землі в Коментернівському районі, чи все там гаразд? 2010 года э, очень тесно работаем с правоохранными органами, то есть э, возбуждены э, возбужден ряд уголовных дел по нарушениям в земельном законодательстве. Э, опять же в гражданские суды мы зашли, и уже часть земли возвращена государству. И... Часто мы приглашаем, даже, по-моему, ваш канал был, когда мы сносили незаконно построенные сооружения прямо возле моря. И хочу, скажем так, с гордостью сказать, что те, вот, те нарушения, которые мы выявили, да, ни одно не осталось без внимания. Когда партия регионов шла на выборы, мы обещали, что, скажем так, работать будем неформально, а работать будем для людей в первую очередь. И на сегодняшний день, я скажу, в Комитернском районе очень много было случаев, когда, например, по независимым от людей событиям, да, они стали нарушителями. Вот человек 20 лет пользуется землей, да, а документы ему не дали оформить по какой-то причине. Мы не пытаемся наказать, отобрать, развалить здание. Да? Нет, мы даем этому человеку возможность узаконить земельный участок, даем ему возможность узаконить его сооружение вот, и дальше жить, если он хочет быть добропорядочным пользователем. То есть мы всегда становимся на сторону людей. Если же человек хочет землю, не платить за нее аренду, хочет ее продать, скажем так, это же народное достояние, нельзя же так его разбазаривать. Поэтому, конечно, мы заходим в суды, прокуратура нас активно поддерживает, милиция, где надо, помогает нам в оперативной работе. Ну, они проводят оперативные действия да, по нашим как бы, заявлениям. И всегда мы это выявляем, всегда, скажем так, адекватное реагирование происходит. Мы вам дякуем за такую вычерпную ответ, как мне кажется, на мои запитання. И я вам желаю успехов, чтобы эта поддержка, про которой вы говорите, чтобы она была такой очень мощной и мощной, чтобы ваш район развивался, как и вся Авдейщина. Спасибо большое. Хай счастья. До свидания. Шановні, дякуємо за увагу. В эфире была программа «Народний бюджет». Гостем нашої програми сьогодні був голова Комінтернівської районної державної адміністрації Іван Марзак. На все добре.